Доброго дня вам, шановні телеглядачі! Як завжди, у цій порі в ефірі черговий випуск програми Романо Пен». ми розпочинаємо нову рубрику, в якій будемо знайомити вас з цікавими музичними ромськими гуртами України. Отже, про все по порядку. З учасниками цього колективу ми познайомились на фестивалі Ромського мистецтва Амала-2012. Його виступи були настільки професійними, що змушували публіку плескати в долоні в такт виступів артистів і підспівувати. І не дивно. Адже колектив, який має назву Чорні перлини російською Чорний жемчуг», був заснований у Харкові ще в 30-х роках минулого століття. Сьогодні артистична династія Куржових розрослася. Створені нові професійні колективи в Республіці Молдові Україні, але тільки в Харкові ансамбль зверіг свою первісну назву. В наш час ансамбль Чорні перлини складається з учасників, які не уявляють своє життя без колективу, без репетицій та виступів. Розмову продовжує Алла Коржова. Цей колектив був створений в минулому столітті. В 30-х годах, а вернее, в 1939 году Василий Ильич Коржов, заслуженный артист Азербайджана, создал этот коллектив. Он тогда насчитывал 35 человек. Они гастролировали со спектаклем Рубиновое кольцо и с концертными программами. В годы войны он ушел на войну. Коллективом руководила моя свекровь Нина Линична Коржова. Потом подросли сыновья, Серафим и Юрий Коржовы. А теперь, уже по истечению времени, Растет новое поколение, и мы продолжаем дело, мы не можем просто без этого жить. У меня сейчас третье поколение династии Коржовых. Это молодые красивые талантливые ребята, которые не мыслят свою жизнь без сцены. вороном коне заеду в хуторок. Ай, то не буду, а я в ту хату постучу. Украду коней ночкой потемней, Вороной вези меня скорей. Украду коней ночкой потемней, Ты лети, лети, мой конь, стрелою Ты лети, лети, мой вороной Не расстанусь я с тобою Ты вези меня домой Дам тебе уздечку золотую выкую подковы серебра Выберу невесту молодую И скачи до моего шатра ты лети, лети, мой кот стрелою, Птицею лети, мой вороной, Не расстанусь я с тобою, Ты вези меня домой. Там тебе уздечку золотую, Выкую подковы серебра, Выберу невесту молодую, И скачи до моего шатра. Ты лети, лети, мой кот птицей любимой вороной Не расстанусь я с тобою Ты вези меня домой У меня прекрасные солисты. Ко мне пришла четыре года назад молодая талантливая солистка Альбина Калампар, которая своим голосом покоряет всех зрителей. И солист, и, и танцор Рустам Юрченко. Это мои два основных солиста. Я с самого маленького детства хотела быть певицей. Не цыганского направления, но тем не менее я хотела быть певицей. Вот. И попала сама в цыганский коллектив «Черный жемчуг». Вот, я начала развиваться в цыганском направлении. Искусство цыганское расширялось, понимаете, потому что вообще, по сути, цыгане — это очень талантливые люди, очень талантливые. И если мы не будем развивать наше искусство, просто мы погибнем. Придя на вот этот вот замечательный фестиваль «Амала», для нас это, конечно, большое достижение. И мы вот на таком уже высоком уровне, можно так сказать, потому что цыганский этот фестиваль очень известный уже 12 лет все-таки. Вот. И мы очень рады. Мы хотим сказать большое спасибо всем организаторам, которые это делают. Вот. Игорю Крикунову в особенности. Ну и всем, всем организаторам, конечно же. Me das.

Музичні колективи великої династії Коржових це справді представники ромського музичного мистецтва, які протягом 70 років вносять величезний вклад у розвиток не тільки ромської, а й російської та української культури. Ансамбль Чорні перлини» відомий і популярний не тільки у Харкові, але й за межами України. Артисти гурту намагаються передати не тільки своє натхнене мистецтво, але й колорит ромської душі в репертуарі колективу старовинні романси, ліричні та табірні пісні, що супроводжуються запальними ромськими танцями. Танцори у нас безподобні. Це династія безподобен. У мене танцюють Богдан і Роман Петренки. відомий танцор у них Ігор Петренко. который работал в Америке, который снимался в кинофильме «Черный жемчуг», который работал в советское время объездил весь Советский Союз. Это был прекрасный танцор, и вот его сыновья унаследовали его талант, танцуют прекрасно. Zaiabela, pula, ia sa.

Я хочу пожелать всем добра, тепла, благополучия, счастья, здоровья. И чтобы цыганское искусство никогда не пропадало с наших экранов. Любите это искусство, которое отдает всю душу, потому что цыгане ⁇ это душа. Цыганская душа, свободная как птица, она летит туда, где можно веселиться? Она летит. Летит, не замедляя свой полет. Она свободная. Она поет. В жизни каждого человека есть такие моменты, когда сердцебиение и пульс учащается. И вот сегодня вот такой день, когда вот у меня вот... Сердце бьется учащенно, потому что я очень счастлива, что я приехала на этот фестиваль. Огромное спасибо руководству и организаторам этого фестиваля, что они предоставляют возможность артистам городов, многих городов и стран приехать и раскрыть свой талант, показать, чтобы мы роднились, общались. Ведь Рома живут во всех городах и странах мира. И дай Бог, чтобы всегда так было и чтобы процветал еще много-много лет этот фестиваль. Поэтому я могу только сказать всем Тавен Бахтале, Зоры степе», и что все были счастливы. И дай Бог всем здоровья и благополучия в каждом доме, в каждой семье, каждому человеку. Ми розповіли вам, шановні телеглядачі, про один із кращих ромських колективів, який брав участь на фестивалі ромського мистецтва Амала-2012, що проходив у Києві. Хотілося б, щоб наші творчі ансамблі дивились на виступи таких гуртів, як Чорні перлини, і вдосконалювали свою майстерність. Ви дивились черговий випуск програми «Тумен ту за Марі Романі, програма Романо Дж Драгі романе, аурімачіля капка Шіледар, пийляуре шукарію, меркінем Препесте, уремпескапка татера, драги романе. Радісного дня плідної праці, нехай світ стане навколо нас трохи краще. Адже все в наших руках. З вами був Мирослав Горват та творча група програми. Зустрінемось за тиждень.